вот поэтому сейчас тоже тема уже несколько раз мы к ней обращались но я знаю что есть много людей новых много людей которые еще тоже не знают как работать поэтому мы эту тему опять таки будем повторять вот как добиться успеха в Kairos Technology? это тоже я думаю что это очень важно потому что это уже мы все все, все это прошли и сейчас нам надо это передать нашим новым партнерам Смотрите, самое первое, что очень важно, то, что тоже мы постоянно говорим. Как бы мы ни работали, или в интернете, или офлайне, все равно за нами следят в интернете. Даже если после встречи где-то в городе, куда-то вы кому-то идете на встречу, все равно человек заходит в интернет, и он ищет информацию, ищет информацию о вас, вот, и он смотрит на ваши странички, чем вы на самом деле занимает, занимаетесь, что это за бизнес, и на самом деле есть та команда, если этот серьезный бизнес, который, о котором вы говорили где-то на встрече, ну вот это на самом деле вы передаете. Так вот смотрите, чтобы человек на самом деле, и человек с интернета, и человек с офлайна серьезно принял вас как серьезного бизнес-партнера, который предлагает серьезный бизнес, очень важно у себя на со-странице поставить фото, которое соответствует э, бизнесу. Но смотрите, э, здесь не обязательно, что надо быть и в галстуке, и в бабочках, либо там в пиджаке, да, в деловой, деловой форме. Главное, чтобы это фото было э, ну, как бы бизнесу, чтобы это не было купа, чтобы это не было... Там, ну, то, что я всегда говорю, кошка, да, цветочки, машина, чтобы это был конкретно вы, человек, который представляет свой бизнес. Дальше смотрите, напишите информацию о себе ту, которую вы хотите, чтобы увидели в интернете. Но э, тоже главное понимайте, что это должно быть по максимуму э, те доступные вещи, которые должны люди увидеть, потому что с вами надо связаться э, кто-то, возможно, о вас хочет узнать информацию, На самом ли деле вы тот человек, который из себя представляете, потому что вы сами понимаете э, людям, если вы говорите о бизнесе в интернете, ну иногда самое первое не лохотрон ли это. Вот. так вот если они видят что это живой человек который на самом деле делает бизнес это уже плюс на ту сторону к доверию теперь смотрите обязательно чтобы была информация о бизнесе я тоже заметила у многих партнеров этом не в статусе а информации о себе стоит там допустим информация о прошлом бизнесе либо там еще что- то там стоит понимаете вы должны показать что вы работаете партнером в Technology. Покажите, если там вы ассистент, покажите ассистент. Если просто пока партнер, напишите, что вы партнер, чтобы человек видел, он зашел и вы на самом деле работаете в RS ТЕХНОЛОГИИ. Смотрите теперь дальше об интересах. Тоже что очень важно вот то, что я уже ну, наверное больше трех лет в интернете работаю вот ну постепенно да мы же обучаемся, мы следим, мы анализируем, мы у нас есть своя статистика, как это работает. И э, что я заметила, что если мы пишем только о бизнесе, э, нас не принимают э, так сильно, не принимает, потому что мы как роботы, бизнес, бизнес, бизнес. Э, но если мы показываем, что мы живой человек, что мы общаемся, что мы ставим, там, допустим, у нас у кого-то есть хобби, кто-то где-то отдыхал, кто-то кого-то поздравил с днем рождения, э, в соцсетях все-таки надо, чтобы это было живое общение, и чтобы люди видели, что вы разносторонний человек, что вы, помимо того, что вы зарабатываете в интернете, вы еще и живете просто обычной жизнью. Тоже как это выглядит, просто представьте себе, что человек ходит на традиционную работу, вот, и у него что же есть? Есть праздники, есть отпуск, куда-то он ездит, это что же жизнь? Наша работа аналогичный Вот, и, потому что люди, которые принимают иногда Работа в интернете, а они лишь бы, ну вот они думают только о деньгах. Чтобы этого не было, покажите, что вы живой человек. Это очень важно. Это самое первое, что надо показать. Теперь смотрите наши ежедневные действия. Ну, самое первое – это утренний кофе. Тоже, я думаю, вы понимаете, что каждый утренний кофе – это наш заряд, это наша мотивация, это что-то новое, это какой-то новый щелчок в голове, Прослушал, просмотрев его, вы уйдете совсем другим настроением к людям. Вы уже знаете, что рассказать, что у вас сегодня, какое настроение, и как передать. Вот. Пропустив утренний кофе, есть, ну, есть такое, да, кто-то куда-то уезжает, кто-то идет на работу, обязательно просите у своего спонсора, чтобы он вам приготовил запись этого кофе. Потому что, ну, как бы быть мимо жизни команды, мимо жизни компании, это немножко не совсем так, если вы хотите строить серьезный бизнес с компанией. Теперь смотрите, очень важно показать бизнес минимум пяти людям. Как мы уже тоже много раз говорили, это вообще не сложно, потому что программа есть у вас на компьютере, программа зарабатывает. Вы открывая бакуфис, вы показываете, смотри, у меня ежедневно идут деньги. Все, что надо делать, это приобрести программку на любой из пакетов, смотря сколько у тебя места в компьютере, сколько ты денег можешь поставить пока на первое время, и запускать программку не менее чем 10 часов. Это не, не очень сложно, чтобы рассказать минимум 5 людям в день. Вот. И смотрите объявления, информации о бизнесе. У нас все-таки ежедневно есть и утренние кофе и презентации, и там еще какие-то новости. Если вы находите запись, а я советую все-таки находить, потому что, ну, это ж... Это показывает ваше серьезное отношение к бизнесу. Даже если нет записи, есть ролики с презентацией, поставьте хотя бы раз в день информацию о том, что вы занимаетесь бизнесом у себя на страничке. Чтобы человек, который сегодня зашел, он видел, увидел у вас новую информацию, завтра зашел, он увидел еще информацию, и он видит, что вы тоже серьезно к этому относитесь. Теперь смотрите. У нас проходят вечерние встречи, презентации, тренинги, техобучение. Что очень важно, на презентации, вот, я думаю, что это ну, все-таки помогает, потому что если спикер один спикер для, для многих рассказывает информацию, проще всего все-таки пригласить людей туда. Чем одному сидеть пятерым рассказать, да, можно этих пятерых все-таки пригласить на презентацию. Тоже, смотрите, после презентации очень важно завершить сделку, после презентации связаться с тем человеком, которого вы вот пригласили. Если даже вы кого-то пригла... приглашаете из сети, обязательно дописывайте, что после презентации слежите со мной, пожалуйста, там либо по скайпу, либо там на почту, либо по телефону, ну, смотря что вы даете человеку при общении, для того, чтобы я мог дать ответы на все ваши вопросы. Подталкивайте тоже человека в действии, что он не просто должен послушать, посмотреть, а что он должен к вам обратиться. Кто-то обратится, кто-то нет, но все равно на подсознание это сработает, что после этого что-то надо сделать. Теперь смотрите тренинги. У нас проходят отличные тренинги, обучающие для партнеров. Тоже есть очень много уже новых партнеров и даже тех людей, которые уже спонсоры, у которых есть уже команда, но они еще пока не знают, как работать с командой. Совет очень большой, и советую все-таки к этому прислушиваться. Приходите сами, приводите своих партнеров. Напоминайте об обучениях лично в, в, в письме. Скажите там, Иван, привет, там у нас сейчас обучение, я тебе советую, там, либо сейчас, либо утром все-таки напомните об этом. Я советую быть тебе и быть твоим партнером. И тоже смотрите, на обучение для партнеров советую вообще не приглашать людей, которые не в бизнесе. Потому что если они увидят как варится каша, они не захотят самой каши, потому что сам процесс работы – это уже для партнеров. Постепенно, что надо делать, это уже постепенные шаги. Вот. И смотрите тоже на тех обучениях. Тоже очень важно знать те продукты, которые у нас есть, потому что кому-то надо все-таки email, да, кому-то надо серф, ну, потому что есть много партнеров с других стран, которым надо этот инструмент чтобы вы максимум о нем знали, чтобы вы могли передать им людям, которым вы рассказываете. Поэтому важно приходить на технические обучение и все-таки приводить своих партнеров. Опять-таки предупреждением даете ссылку и говорите, сегодня у нас техническое обучение, я напоминаю тебе, чтобы ты был и все-таки пригласил своих партнеров. Передавайте это по цепочке вниз. Дальше, подведение итогов своей работы. Смотрите, очень хорошо работает, когда вы вечером садитесь уже после работы, пишите на листочке, вот сегодня я для своего бизнеса сделал это, пообщался с этим, это дал мне такой ответ. Сделал там, допустим, что, ну, оставил информацию у себя на страничке, рассказал мимолетом хотя бы за себя своей компании стольким людям, понимаете? Вы делаете свою статистику и планируете уже тоже следующий день, что вы завтра должны сделать. И так, входя в это русло, постепенно, ну, скажу тоже так, у нас ничего такого не надо делать, у нас надо просто постоянно действовать одно и то же, вот. И только постоянные действия приведут вас к результату. Чем больше мы посеем, тем больше мы пожнем. И это не значит, что вы сегодня рассказали, сегодня уже немедленно это должно быть, но вы уже посеяли. И я думаю, вы тоже знаете законы природы. Все посеянное, хорошо одобренное, оно все равно всходит. Вот. И теперь, смотрите, тоже очень важно, для того, чтобы вы смогли достичь статуса, которого вы хотите в Кайросе, да, заработать те деньги, которые вы здесь хотите, очень важно движение в одном направлении. Ну, тоже немножко объясню, почему. Смотрите, просто представьте, вот есть много людей, которые говорят, ну нет, все-таки лучше три корзины раскладывать, чтобы иметь потом, ну, как, как бы подушку, защиту и всякое такое. Теперь смотрите, немножко объясню про эти три корзины. Что значит три корзины, что ну, вот это высказывание, почему оно было сказано. Самое первое, три корзины, это должен быть, быть пассивный доход. То есть заработанные ваши деньги, разложенные, десятая, ну, пускай двадцатая часть ваших заработанных денег разложены на три корзины. Вот это значит три корзины. А если вы ставите деньги одолженные, потому что не всегда есть деньги у, у людей, да? Вот есть там, ну вот, инвестиционные проекты, там мы ставим, все, там, и, там уже пассив. Ну, просто смотрите, если человек еще не заработал, а просто вкладывает, даже последние деньги, даже свои даже не одолженные, но он еще не заработал, а инвестирует, это уже не инвестиции. Если вкладывают одно, второе, третье, мы тоже должны понимать, что, ну смотрите, чтобы хорошие инвестиции были, да, чтобы был, было достаточно этих денег, нам надо внести очень много денег. Но это, я думаю, это все понимают. А если внести что-то там чуть-чуть и там что-то капает, это все равно не те деньги, ради которого мы, наши цели, наши мечты, все равно надо что-то делать, надо больше двигаться, в любом проекте все равно надо приглашать, чтобы зарабатывать больше. И вот себе представьте, вы в трех направлениях, вы хотите большего, вы и там приглашаете, вы и там приглашаете, вы и там приглашаете. В результате вы приглашаете всегда, ежедневно, каждый год, потому что команды нету, команда в три проекта за вами не пойдет. И просто себе подумайте, сколько еще вы должны бегать, чтобы постоянно приглашать. К чему я это веду? Смотрите, компания Kairos Technology. Это минимально 5 лет работы, в котором мы спокойно, уверенно можем работать. Это минимально. Каждый наш корпоративный клиент – это плюс, плюс еще 5 лет. Тоже, я думаю, вы это понимаете. И вы спокойно в одном направлении, вы делаете одни и те же действия, вы рассказываете о, о, о одном и том же. У нас постоянно идут обновления, и вы уже в одном направлении развиваетесь, вы строите команду, команда идет за вами. Вы зарабатываете деньги, зарабатываете уже хорошие деньги, и только тогда можно думать, куда-то вложить. Вот это уже будет вложение. А если еще нет заработанного, то я не считаю, что это серьезно, положить деньги, пускай они работают. Сначала их надо все-таки заработать. Дальше то то же самое, что я говорю, не распыление на другие проекты. Ну вот, ну это тоже к этому относится. Почему? Потому что если вы немножко там, немножко там, немножко там, вас нету нигде. Ну то есть вы незаметны Вы где-то и там работаете, и там работаете, и там, типа, А лидер тот, который ведет за собой человека, да, лидер он ведет в одном направлении. Невозможно быть как бы вожатым, да. Человек, который идет, чтобы за вами и с той стороны шли, из той стороны, ну, невозможно это, потому что люди следят. следят если вы постоянно, если вы все-таки думаете про их доход, не про свой, вот тогда будут идти за вами люди. А если вы будете и там и там и там, то это понятно, что вы не думаете про людей, а вы думаете о себе, чтобы вы заработали. Вот это тоже важно в нашем бизнесе. Знание всех продуктов, понимание бизнеса. Смотрите, тоже два дня назад пишет мне партнер совсем-совсем параллельной ветки, тоже с Кайроса вот еще одно движение там, еще одно предложение инвестиционное, вы же инвестируете в Хайрос, да, ну, я говорю, я вообще-то не инвестор, я, я строю бизнес, говорю, я еще не настолько заработала, чтобы я инвестировала. Нет, ну вы это, но ну это же инвестиции, ну я говорю, вы знаете, вы, вы по-моему, неправильно понимаете сам бизнес Кайроса. Здесь не инвестиции, здесь построение сети компьютеров, которые нужны для компании. Это совсем, совсем разные вещи. Вот. И тоже мы должны понимать, что мы не инвестициями занимаемся. Мы строим сеть компьютеров, вычислительную сеть для того, чтобы компания могла обслуживать корпоративных клиентов. Это совсем разные вещи. Вот, если еще у кого-то нет понимания этого бизнеса нашего, да, очень сильно прошу, задайте э, вопросы вашим спонсорам. Э, если ваш спонсор еще пока не разбирается вышестоящему спонсору, чтобы вы были уверены в том, что вы делаете, чтобы любой человек со стороны вам не сказал, что это вот так, вот это так, и вы не знали, что на это сказать. Это должен быть ваш бизнес, за который вы отвечаете. Дальше. Э, постоянство быть и заниматься бизнесом не менее одного года. Э, смотрите, вот то, что я говорю. Э, постоянно, когда мы что-то сеем, ну, даже зерно, даже э, любое что-то, что мы сеем, должно ну, пройти какое-то время. Мы должны удобрять, мы должны поливать, мы должны там смотреть за этим всем. И только тогда, получается, уже там пшеница растет, да, кукуруза растет. Ну, короче, все, все живое в мире. Так же и наш бизнес. Для того, чтобы у нас был результат, нам надо постоянно и какой-то период времени. И просто вы себе представьте, что, даже не представьте, я думаю, что уже многие э, это проверили, кто еще не проверен, поставьте себе за цель не менее одного года ежедневно быть в бизнесе, и вы посмотрите, какие результаты у вас будут. И теперь смотрите общение в интернете. Очень-очень важно. Очень много есть проектов в интернете, которые просто завалены в для того, чтобы вы нашли конкретно своего человека, общайтесь лично. Как это выглядит? Вы не скидываете сразу ну вот сразу свое предложение, вы там не сразу, там вот не у тебя плохой бизнес, это мое, разговорите с человеком, потому что, ну, надо все-таки понимать, если человек серьезно в своем бизнесе, в своем проекте, значит, все хорошо, я, ну, вот, да, мы расходимся с друзьями и все. Если человек все-таки ищет предложение, вот это надо узнать, вы тогда предлагаете уже свое. Опять-таки тоже не скидывайте там целую петицию такой вот, что это, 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 а постепенно. Дает человек вопрос, вы отвечаете, дает вопрос, вы отвечаете, и в результате в конце говорите, у меня есть подготовленная информация, если хочешь, я тебе ее скину, или же давай выйдем э, по скайпу поговорим, или давай я приглашу на встречу нашего вышестоящего, который разбирается во много больше, чем я, ну, если кто-то еще не уверен в этом. Но чтобы это было личное общение, потому что вот так вот перекидка, да, скидывать спам, это немножко не работает, и ваше время, драгоценное время, немножко уходит не туда. А теперь смотрите, если вы ставите информацию, ставьте только на своей страничке. Если вы кого-то хотите пригласить в бизнес или скидываете на его страничку, это вы просто хозяйничаете в чужом доме. Это немножко нехорошо. нехорошо. И смотрите, это нехорошо спримет тот человек, которому вы там спамили, и нехорошо спримут те люди, которые это заметили. И немножко репутация ваша ну, под, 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 приупадет при поэтому очень важно если хотите дать информацию только у себя на странице и то что я говорю перед началом общения иметь подготовленную информацию или договориться со спонсором о встрече 21 чтобы вы понимали вы знакомитесь с человеком вы даете информацию что-то у вас должно уже быть готово либо информация либо спонсор с которым вы договорились вот и вопросы-ответы должны быть короткими, четкими и без приукрашений. Смотрите, очень много, ну так, например, допустим, человек спрашивает, ой, а у вас, наверное, надо вкладывать деньги. Ну, я говорю, потому что я тоже раньше так. Да, но это, это немного, это совсем это сам. И я начинаю приукрашивать, как это совсем немного, понимаете? должен быть совсем другом. Да, это бизнес, здесь надо выложить деньги. Все, пускай человек задает следующий вопрос. Тот, который его интересует, потому что мысли, что много всего хотим на один вопрос передать, и тогда человек, о не, извините, это уже не мое. Мы не узнали от человека, что его зацепило, вот мы ему навалили то, что мы хотели предложить, да, то, что мы это видим, и все, и человек уже тоже теряется. Поэтому вопрос-ответы, вопрос и ответ должен быть четким, вот коротким, без без вот. И смотрите, терпение и профессионализм. Если человек сказал, я подумаю. Это не значит, что человека надо уже списать со счетов будущего партнера. Что вы говорите? Вы спрашиваете, могу ли я тебе постепенно давать свежую информацию, а она у нас будет постепенно. И смотрите, даже если в соцсетях он у вас в друзьях, вы понимаете, что для него, ему был интересен этот вопрос, ему этот был интересен вопрос. Ну, я думаю, что мы всегда чувствуем, что человеку мешает, да? либо он пока где-то в каком-то проекте либо у него все-таки пока нету денег на бизнес. Конкретно этого человека ведете со своей странички. Как? Если вы видите, что человек зашел к себе, да, он есть в онлайне, вы скидываете ту информацию, которая может дополнить ему картинку про, его, ну, про то, что его заинтересовало. Если, ну, так, например, если у него не было денег. И вы говорите, ну, ставите информацию и ставите акцент на этом, что даже если у вас нет денег, мы все равно на что-то тратим. Вот, ну, это тоже надо хорошо продумать, чтобы я уже это не писала, чтобы человек понял, что все равно куда-то деньги идут, и если он не примет решение, он не сможет все равно ну, зарабатывать. Надо раз придумать, надо раз что-то сделать, положить деньги, допустим, да, и зарабатывать. Что это уже идет и показать, что вот мы зарабатываем ежедневно. Ну, как бы передать уверенности. Если человеку там, допустим, продукты заинтересовались, но он пока еще, ну, пока, да, он пока не с нами, вы тогда ставите, допустим, информацию, если вы видите, что человек зашел на сайт, ставите информацию про этот продукт, про этот продукт, и вы уже понимаете, что человек все равно заметит эту информацию. Вот это называется ненавязчивое ведение. Или же, если есть новость, тогда конкретно спидывайте тому, парню, тому человеку, с которым вы договаривались. Вы смотрите предоставление выбора. Если человек говорит, нет, спасибо, я только в своем бизнесе, вы говорите, да, хорошо, спасибо, супер, я это принимаю, потому что я сам такой, я сама такая. Вот. Ну, просто понимаете, помните, знайте, что у нас есть возможность просто включить компьютер, зарабатывать ничего не делая. Запусти программку на 10 часов. Вот именно вот это, оно тоже немножко уже цепляет человека и спрашивает, а что надо делать? Вот. Я всегда так заканчиваю, и много людей, а что надо делать? И тогда я говорю, включайте, вы же работаете все равно, включаете программку, и все, и больше ничего не надо делать. А хотите немножко больше, тогда рассказывайте другим. Вот и все, и дальше это уже идет продолжение ведения будущего партнера. И завершение сделки. Если человек сказал конкретно «нет», работает следующая формула. «Да», «нет», «следующий». Слова нет, это не для вас, потому что ваш бизнес идет, вы его ведете, он развивается. Слова нет, человек пока сказал для себя. Причины могут быть разные: нету денег, нету настроения, что-то случилось, короче, разные причины. Это не значит, что вы его должны кидать в спам и выгонять, удалять, удалять из людей Этот человек все равно вы расстаетесь на дружеской ноте. Вот. А если человек сказал да, следующий слайд. Тогда вас поздравляем, у вас новый партнер. И здесь смотрите, что надо делать. Обязательно познакомить с вышестоящими спонсорами и командой, чтобы человек понимал, что он не один и вы не один, что у вас есть команда. Обязательно добавить во все чаты, в те чаты, в которых есть ваша команда, ваши спонсоры. И правильные действия вы продолжаете дел делать, смотреть слайд третий. Помните, ваши партнеры вас дублицируют. Все, что вы делаете, следующий слайд, делают ваши партнеры. Итак, опять-таки следующий, третий слайд. Повторяются ежедневные наши действия. Утренний кофе, показ бизнеса пяти людям и так дальше. Делаете вы, повторяет ваш новичок, новый партнер. Ваш партнер встает, уже встает спонсором, делает он, повторяет его. И вы понимаете, что дубликация уже пошла. Правильная дубликация хорошего, правильного бизнеса. Вот. И очень-очень важно всегда быть уверенным и в себе, и быть уверенными в бизнесе. Если вы чего-то еще в себе, ну вот да, вот я еще, меня, я еще не заработал, я еще не при статусе, вот это немедленно убираете и думаете так, как вы хотите, кем вы хотите быть. Будьте тем, которым вы себя представляете. Это уже передается на ментальном уровне. Если вы что-то не уверены в бизнесе, ищите те вопросы, которые вас еще волнуют. Спрашивайте у спонсора, почему вот это вот так не так и почему вот это. Скажи, почему вот это, чтобы вы стопроцентно были уверены в бизнесе. И тоже, чтобы вы помнили, мир вокруг вас является точно таким, каким вы его видите. Если вы говорите, что о, не, у него нет денег, он не будет партнером, человек не будет партнером. Если вы говорите, да нет, так ты что, он все равно закроет статус мастера, этот человек закроет статус мастера. Все внутри, как вы это видите, так оно и будет. Так что я вам желаю, чтобы мир вокруг таким же, как внутри внутренний, ваш внутренний мир был таким, каким вы его хотите видеть. Вот. Всем тогда спасибо большое, что вы.